Спасибо, что присоединились к нам сегодня. Нам всегда интересно слышать, как Бог меняет жизни через наше служение. Если у вас есть история о том, как Бог работает в вашей жизни, и вы хотели бы поделиться ей, пожалуйста, свяжитесь с нами по имейлу amenelevationchurch.org. Также, если вы хотели бы поддержать наше служение финансово, вы можете сделать это по интернету. Это поможет нам делиться с вами такими проповедями, как эта, каждую неделю. Сегодняшняя проповедь из серии «Как быть смелым». В этой серии мы узнаем, что значит полностью надеяться на Божий мир и обещания в любой ситуации. Давайте откроем великолепное послание филиппийцам, глава 4. Не знаю, получится ли у меня всегда следовать этому плану, но я хочу читать стих или два из этого послания каждую неделю этой серии, потому что здесь Павел учит нас быть храбрыми. А после этого планирую делиться небольшими историями из Библии, которые сходятся с тем, что я буду читать. Так что будет двойная порция. Немного Павла, а потом, может, другая история. Кто из вас лучше всего учится через истории, типа на чужом опыте? Да, я тоже. Так что сегодня я хочу прочитать немного Павла, и тогда показать вам иллюстрацию. Меня очень вдохновляет то, что может случиться в вашей жизни за эти 4 недели. Потому что, может, вы думали, что вы не особо смелый человек, но вы просто не знали, как открыть в себе эту отвагу, которую Бог вложил в вас. Знаете, Писание говорит, что дал нам Бог духа не боязни, но силы любви и целомудрия. Итак, если вы принадлежите Богу, и если вы Его дитя и Его творение, то это неправильно всю жизнь дрожать каждый раз, как слышите тревожные новости. В этой серии мы будем говорить о многих вещах, но на этой неделе хочу сосредоточиться на одном, как бы слове, на одном чувстве. Филиппийцам 4:6. Павел говорит, и я буду читать это по переводу New King James, потому что в этой версии я его сначала и выучил. Так что прочитаю вам этот стих именно в этом переводе, потому что так лучше всего знаю. Написано, «Не тревожьтесь ни о чем». Как вы с этим справляетесь? Не тревожьтесь ни о чем. Итак, мы об этом поговорим через минуту. И он сказал, но всегда, в молитве и прошении, с благодарением. Так что, кажись, хорошее такое слово, одна из причин, почему мы так часто тревожимся о том, что будет, это от того, что мы недостаточно благодарим за то, что у нас есть. Так что Павел говорит, если вы молитесь только о своих нуждах, но никогда не находите время, чтобы поблагодарить Бога, вы всегда будете тревожиться. С благодарением открывайте свои желания перед Богом. И мир Божий. Вот этого я хочу. Вот что мне нужно. Мир Божий. Тот покой, который этот мир не может отобрать, потому что этот мир не дал мне его. Тот покой, который экономика не может пошатнуть, потому что он не зависит от экономики. Вот это послушайте на University City, вам это понравится, который превыше всякого ума. Это значит, что иногда события в вашей жизни не будут иметь смысла, и люди будут думать, как же вы справляетесь со всем, через что вам приходится пройти. Я сам не знаю. Это просто сверхъестественный, необъяснимый, животворительный мир, который идет от Бога. «Соблюдет сердца ваши и помышления ваши». У Холли была мысль на этой неделе. Павел писал эти слова из тюремной камеры. Не просто говорить о мире, о том, чтобы не тревожиться, когда вокруг тебя одни решетки и цепи. Но я думаю, это же не конец стиха. Смотрите, что если, когда он добрался до этого места, он оглянулся и увидел стражников вокруг своей камеры, и он так, мир Божий будет, что же он сделает? Он будет охранять. Круто! Как этот огромный мужик снаружи, который следит, чтобы я не вышел. Так мир Божий будет хранить вашу жизнь и следить, чтобы все, что случается, было только тем, что послал Бог. Соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Во Христе Иисусе. Кто из вас хочет стих 7? Мир Божий. Чтобы достичь 7 стиха, нужно пройти через стих 6. И я хочу сегодня поговорить с вами об этой фразе. Верните ее, пожалуйста. «Не тревожьтесь ни о чем». Не тревожьтесь ни о чем. Повернитесь к соседу, даже к 3, если вдруг первый не ответит.
И немного запроповедуйте, скажите: «Я хочу, чтобы ты знал, что не о чем тревожиться. Я хочу, чтобы ты знал, что не о чем тревожиться. Я хочу, чтобы ты знал». И тогда можете садиться. Спасибо, команда прославления. Спасибо, Брайан. Не тревожьтесь ни о чем. Вот мой заголовок на сегодня. Простенький такой. Что-то немного темно. Оу, эй. Ну как вам? Да будет свет. Интересна ли вам эта серия? Находитесь ли вы в ситуации, в которой вам нужно Божьей храбрости? У меня для вас кое-что есть. Не тревожьтесь ни о чем. Ни о чем не тревожьтесь. Мы ни о чем не тревожимся. Я как-то думал о том, что все мои дети, их трое, иногда я люблю одного больше, чем другого, зависит от их поведения, условная любовь. У них всех на разных стадиях развития, обычно в возрасте 3 лет или около того, возникала иррациональная тревога. Элайджа вот всегда боялся жуков. Было такое видео с лягушкой Кермитом, и я думаю, что его травмировало очень рано. Когда оно начинается, там муха летает по экрану, и я часто ему показывал это видео, потому что мне было смешно смотреть, как он паникует. И кажется, это выходит сейчас боком, потому что он даже мусор не может вынести из-за мух. Недавно Холли отправила его чистить зубы, и он прибежал из ванной напуганный. «Я не могу чистить зубы, там муравей в ванной». Ему 9. 9 лет, уже не 3, а 9 лет. И вот я попытался ему объяснить: «Парень, тебе не муравья в ванной нужно бояться, а то, что я сделаю так, что нечего будет чистить вообще, если ты не пойдешь сейчас в ванну и не почистишь зубы, потому что это всего лишь муравей. Если ты муравьев боишься, как же ты жениться собираешься?» Но с другой стороны, у него также есть иррациональная храбрость. Он не боится высоты, постоянно лазит по крышам и другим местам, и ничего, так что я не понимаю его. Грэм наш средний ребенок, он спортсмен, он иррационально храбр на бейсбольном поле. Он не боится прыгать за мячом, не боится даже... Можете кидать в него мяч как угодно быстро. Он не боится этого, он боится грабителей. Я знаю, что грабители страшные, но чего я никак не пойму, это на какой основе взялся этот страх. Потому что его никогда не грабили. Ладно, было бы понятно, если бы он вырос в каком-то опасном районе, и, знаете, окна бы ему кто-то прострелил, или что-то такое, но я все не пойму. Я никогда даже Декстера не заставлял его смотреть, ничего такого, я не понимаю, не знаю, от чего он так боится грабителей. Но он от них просто в ужасе, для меня это похоже на иррациональный страх. Эбби, наша 3-летняя девочка, боже мой. Она сейчас боится всего подряд. Всего-всего. И я вам приведу 2 примера, чтобы доказать, что она боится всего. Первое — это шоу «Диснеевские принцессы на льду», на которое я повел Холли и Эбби совсем недавно. На протяжении всего шоу она плакала: «Хочу домой», потому что шоу называется «Принцессы и герои». «Принцессы и герои» Диснея. Но я немного хочу свои деньги обратно, потому что название неправильное. Шоу было классное, но они забыли упомянуть о злодеях. В действительности оно о принцессах, героях и злодеях. И это точно знаю, потому что моя девочка боится каждого диснеевского злодея, а особенно Урсулу из «Русалочки». И да, я влюбился в Ариэль, когда был еще мальчиком. И да, Холли об этом знает, и да, я с этим уже справился. Но Урсула что-то делает с моей маленькой девочкой. Это как-то необъяснимо. Все время, пока мы там на льду, эти люди кружились, она держала меня за руку и прижималась, чтобы я покрепче ее обнял. Сначала было очень мило, но через 20 или 30 минут я захотел посмотреть телефон, потому что смотреть так долго, как люди на коньках катаются, это скука смертная, если честно. Немного надоедает, что она не справится без того, чтобы я ее обнял. И вот я ее так обнимаю, и тогда началась часть про русалочку, и мне интересно увидеть Ариэль. Ну, знаете, детская любовь. И Холли на меня смотрит и шепчет: «О, нет, она боится Урсулы больше всего на свете». Но я обрадовался, потому что Урсула так и не появилась, и стал говорить Холли и Эбби: «Видите, Урсула так и не пришла». И я уже собирался сделать из этого проповедь о том, как Урсула не пришла, как иногда вы чего-то боитесь, а оно так и не приходит. Начался антракт, и что вы думаете? Когда я вернулся из туалета назад на свое место, сразу после антракта, видите ли, я думал, что русалочка уже закончилась, но нет, гаснет свет, и выходит Урсула. «Пой, Ариэль!»
Так что Эбби говорит: «Папочка, ты солгал мне. Она пришла, Урсула пришла». Испортила мне всю проповедь и все такое. Я не стану выводить на экран фото плачущей Эбби. Мы сняли несколько. На будущее, для мелкого монтажа. Никогда не знаешь, что может пригодиться против подростков. Но мы также всей семьей посетили пару дней назад библиотеку имени Билли Грэма. Тут, в Шарлотте, Северной Каролины. Тут, возле нашей миссии. Мои дети там раньше никогда не были. Это великолепное собрание в его честь. Советую сходить, если вы раньше не были. Это поможет вам увидеть, как Бог использует жизни, полностью отданные Ему. Может, вы и не станете новым Билли Грэмом, но очень вдохновляет видеть, как человек настолько посвящает себя Иисусу. Сам я был несколько раз. Каждый раз, как смотрю, меня наполняет или чувство, или вдохновение. Но Элайджа должен был писать сочинение, ему нужно было для школы, и он пишет сочинение о докторе Грэме. Так что мы взяли всех детей. Грэм, наш средний сын, назван в честь доктора Грэма, и мы взяли Эбби тоже. Вы поверите, если я скажу, что Эбби в ужасе от Билли Грэма. Это уже абзац. Одно дело бояться злой королевы морского дна из диснеевских мультиков, но это же Билли Грэм. Вы бы, наверное, подумали, что мы идем через какой-то дом с привидениями, со следами резни бензопилой. В какую комнату не зайдем, она меня посмотрит и спрашивает: «А сейчас Билли Грэм придет?» Ай, нет, Эбби, не придет, но если бы и пришел, он бы тебе понравился, он очень хороший. Но нет, в каждой комнате: «Билли Грэм сейчас появится». А Билли... Хнычет. «Билли Грэм появится». Моя милашка боится Билли Грэма. Но она с этим справится. Мы полны верой, понимаете? Она справится. У всех моих детей иррациональная тревога. И я вижу, что она иррациональна. И знаете, у всех Божьих детей тоже есть иррациональные тревоги, говорит Павел. И он хочет это исправить. В главе 4 Филиппийцам он говорит: «Вы боитесь многих вещей, которые не имеют смысла с Божьей перспективы. Есть вещи, от которых вы останавливаетесь, которые парализуют вас, но они бессмысленны. Если сравнить их с тем, что Бог в вас, и как много вы значите для Него». И он говорит: «Я хочу, чтобы вы тренировали свои сердца, не тревожьтесь ни о чем». Да ладно, Павел, легко тебе проповедовать. Не тревожьтесь ни о чем. А ты видел, какие цены на биржах? Ты CNN вообще смотришь? Не слышал, какую гадость добавляют детские лего, когда дети играются в лего? Они вступают в контакт с химикатами, от которых у них могут родиться дети с волосатыми спинами. Разве не знаешь, бормочет? Есть о чем волноваться, еще бормочет. А Павел говорит: «Ребята, я в тюрьме. И, думаю, заслужил право сказать вам после того, как меня били, хлестали и сказали, что собираются убить, что если вы следуете Божьему плану, у вас нет никаких причин тревожиться. Не тревожьтесь ни о чем. Ни о чем. Тревога ни о чем. Не тревожьтесь ни о чем». Знаете, я не люблю проводить в церкви глубокие изучения слов, потому что я думаю, большинству из нас достаточно будет придерживаться обычной английской Библии. Не надо всяких там арамейских, греческих. Но греческое слово «тревожиться» довольно интересное. Оно употребляется 17 раз в Новом Завете, и слово... Дайте-ка я вернусь и прочитаю его, чтобы не ошибиться. С греческим в семинарии у меня туго было. У меня дар был в других областях. Но греческое слово, переведенное как «тревожиться», это «меримнате», по буквам М-Е-Р-И-М-Н-А-Т-Э. Опять класс? Я вижу, как вы усиленно записываете, хотите запомнить это греческое сокровище. Меримнате. М-Е-Р-И-М-Н-А-Т-Э. Для себя я его запомнил как то, что похоже на маринады. Это слово интересно ассоциируется с тревогой. Ведь если мариноваться в неправильных мыслях, ну уже, если купаться в неправильных мыслях, рано или поздно наполнишься всякими страхами.
А еще само слово мне немного напоминает узелки, маремната, как бы весь завязанный узлом от тревоги. Весь путанный, туго затянутый страхом, двойным узлом, тройным узлом. Полдня проводишь просто распутывая свои эмоции, просыпаешься сразу затянутым в узел. Иногда. И он берет слово «меремнате» и говорит: «Будьте меремнате, не будьте меремнате». Как-то так. Ни для чего, ни для единой вещи в своей жизни. Не дайте этим вещам связать вас узлом. Ну и вот, я думаю, разве не нужно волноваться о вещах? Заботиться о вещах? Заботиться? Да. Тревожиться? Нет. Вот что, я думаю, сказал бы Павел. Потому что то же слово «меремната» используется и во 2 главе Филиппийцам. Видите? Он писал это послание определенной церкви в Филиппах. Так что во 2 главе он говорит, что хочет послать одного из своих сотрудников по миссии, Тимофея, проведать их церковь, так как сам он прийти не может. И он описывает Тимофея. Смотрите, в этом стихе говорит: «Ибо я не имею никого равноусердного, кто бы столь искренне заботился». Угадайте, какое греческое слово переводится как «искренняя забота»? «Меремнате». Но здесь оно означает искреннюю заботу. Потому что, знаете, может быть одна и та же ситуация, но то, как вы с ней справляетесь, определяет разницу между искренней заботой и ненужной тревогой. Ну же, давайте, хорошая проповедь. Часть всей этой храбрости в том, чтобы уметь отличать в своей жизни искреннюю заботу от ненужной тревоги. Но я бы сказал, что иногда одно и то же событие можно истолковывать и так, и так. Так что искреннюю заботу можно превратить в ненужную тревогу, в зависимости от подхода, потому что это одно слово. И вот иногда вы проходите через трудности и справляетесь с ними. Вы проявляете силу и храбрость. Это и есть искренняя забота. Иногда вы проходите через трудности, и вас просто скручивают узлами из-за вещей, на которые вы все равно не можете повлиять. Это ненужная тревога. Мудрость покажет вам разницу. Разницу между ненужной тревогой и искренней заботой. И вот как это можно сделать. Вот как это можно сделать. Не заботьтесь ни о чем. Я как-то говорил с другом по телефону много лет назад. Он разлил апельсиновый сок на компьютер как раз во время разговора. Но очень спокойно это воспринял. Он сказал: «О, подожди-ка немного». И довольно долго его не было слышно. Я спросил: «А что случилось?» Он ответил: «Только что вылил целый стакан сока на компьютер, он больше не работает». Я сказал: «И что, ты даже не ругаешься?» Он сказал: «А зачем? Это же просто вещь. Просто предмет. И этот парень не миллионер. Это просто предмет. Если его починят, значит починят. Если нет, значит нет. Это всего лишь вещь». И я подумал, что тоже так хочу. Помните, была фраза, часто ей говорили, я вот любил говорить: «Это мелочь, вещица». И я подумал, Павел пытается показать нам в Филиппийцам 4: «Не беспокойтесь о вещах». Заботьтесь о своей душе, заботьтесь о душах ваших детей, заботьтесь о Божьей работе в этом мире. Вот это искренняя забота. Но если говорить о вещах, то нужно научиться смотреть на некоторые вещи в своей жизни и говорить: «Это ничего, просто вещица, это всего лишь вещи». Давайте покажу вам это в Римлянах. В этом послании Павел говорит на тяжелую тему. И вот в 31 стихе главы 8 Римлянам: «Что же сказать об этих вещах?» Скажите громко: вещах. На каждом месте скажите громко: вещах. Об этих вещах. Если Бог за нас, кто против нас? Вот что дает нам отвагу иногда. Когда я чувствую противостояние, то просто говорю: «Но если Бог за меня, то все в порядке. А если нет, у меня проблемы». Так что совсем не важно, что говорят обо мне, важно только, что Бог видит во мне. Потому что если Он за меня, кто против меня? Все вместе или по очереди, нету разницы. Я все равно выстою, и каждый Божий ребенок может иметь эту уверенность. Это не заносчивость, это уверенность. Вот что Павел говорит. Он говорит: это просто вещи, всего лишь вещичка. Смотрите на следующий стих. «Тот, который Сына Своего не пощадил, но предал Его за всех нас, как с Ним не дарует нам и
всех вещей, всего лишь вещи. Перейдем к стиху 37. Он поднимает здесь тему, но это все вещи. Преодолеваем силою возлюбившего нас. Какие вещи, Павел? Сок разлить на компьютер? Подумаешь, нет. Ибо я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни силы — это мощная штука. Ни настоящее, ни будущее, ни высота, ни глубина. Не, я тут оставлю бланк, чтобы вы могли заполнить. Ничего из сотворенного. Банкротство, безработица, бездомность, зависимость, что угодно не может отлучить нас ни, о, как мне это нравится, и ничто другое. Ничто в мире. Скажите и вы, ничто в мире. Ничто в мире. Дотроньтесь до кого сможете и скажите, это просто вещи, это просто вещи, это просто вещи. Это вещи. Не тревожьтесь о вещах. Я хочу, чтобы на этой неделе вы так и делали. Если вы стыкаетесь с чем-то, и его нету в списке Павла, вот для чего вам бланк. Вот что значит никакая другая. Просто вещичка. И переключитесь с ненужной тревоги на искреннюю заботу. Делайте то, что в ваших силах, и доверьте Богу остальное. Легче сказать, чем сделать, но ведь это наша цель в этой серии, и каждую неделю, если вы придете, я вам помогу. Если нет, то я не помогу. Но погодите, есть и другой способ посмотреть на это. Другой взгляд. Не тревожьтесь ни о чем. Давайте скажите это вслух. Я тревожусь ни о чем. Хорошую цель дал нам Павел. Но разве не правду он говорит? Сколько раз в своей жизни вы тревожились ни о чем? Подумайте об этом. Я немного играл с этой фразой. Мне нравится это делать. Я подумал, как часто люди в нашей церкви, я сам как пастор, мы как семья, скручивались сами себя тревогой, мирамнаты, о чем-то, что оказалось ничем. Тревога ни о чем. Мы пару дней назад были сильно вне себя, потому что один человек рассказал мне, как он пришел домой, и соседи рассказали ему, что дом, где он снимал квартиру, собираются продать. И этот человек на всю неделю потерял мир, не мог спать, мало ел. И я знаю, можно сказать, мол, не страшно, найдите другую квартиру. Но этот человек, ему уже за 60, уже обжился на этом месте, и все думал, я не знаю, куда идти, не знаю, что делать. Всю неделю, пока не узнал, что этот сосед, который рассказал ему этот слух, наверное, истолковывал владелицу дома, которая сказала, если бы мой муж умер, то тогда я бы подумала о том, чтобы однажды продать дом. Вы знаете игру «Испорченный телефон»? Я говорю что-то тебе, ты ей, а она ему и так далее. И пройдя через весь ряд, если он умрет, то я, может, продам дом. Превращается в «мы завтра продаем дом». Тебе негде жить, будете жить на улице. И это создает тревогу. Я поговорил с тем человеком, и он сказал, мне бы вернуть тот сон, который я потерял без причины. Мне бы вернуть все то время, которое я потерял на планы и сценарии, которые так и не сбылись, которые могли бы быть... Мне нравится, как сказал Джойс Майерс. Она сказала, тревога — это задаток тех проблем, которые могут и не случиться. Спасибо, Джойс. Мы ценим твою помощь, потому что иногда мы тревожимся ни о чем. Каждое лето в июне я выезжаю за город, потому что вы устаете от моих проповедей. Вам нужно слушать и других проповедников, так что я ухожу. Ну и первую неделю все хорошо, вторую неделю все хорошо, третью неделю все хорошо, на четвертой неделе я сам не свой, потому что не был в церкви. И все думаю, на месте ли она, приходят ли люди. Я смотрю проповеди онлайн и все такое, но это не одно и то же. И я так, все ли нормально, не открыл ли Хабатка свою собственную церковь, пока меня не было. И мне не нужно об этом волноваться, он классный, но все же всякие ненужные вещи сами по себе лезут в голову. И все про что там дома в церкви. И этим летом мы тоже уехали, и я послал сообщение одному парню из нашей церкви, Чангсу, я не знаю, почему он так зовут, Чангс. И я послал ему сообщение и спросил, как там дома дела? И приходит 10 минут. 10 минут, и я думаю, о, там уже... И начинаются сценарии.
30 минут проходит. И обычно он быстро отвечает, я ему за это плачу. Час прошел. Ко второму часу я уже такого понапридумывал. Не стану все рассказывать, немного стыдно. Просто скажу, что церкви не осталось. Вся территория одновременно сгорела дотла, пожарные вовремя не приехали. И тогда, спустя 2 часа, наконец приходит текст. Через 2 часа и 10 минут пришло сообщение. Извини, что пропустил, был в горах, не было связи, все лучше некуда. Я забыл, что была пятница, выходной для сотрудников нашей церкви. И вот я со всей своей семьей на каникулах, весь в тревоге. Почему он не отвечает? Наверное, что-то случилось. Что-то очень плохое случилось. Он никогда раньше так долго не задерживался. Нужно проверить время сообщения. Дошло ли оно? Да, дошло. Говорит, доставлено в 12:27. Паникует. Может, нужно назад лететь? Заказать рейс? Нельзя ждать обычного рейса, нужно домой. Ни о чем. Я вам обещал Павла и историю. Обернитесь к соседу и скажите, твоя тревога ни о чем. Часто бывает, в большинстве случаев. Позже оказывается, что вся тревога была ни о чем. Итак, однажды Иисус собрался путешествовать и сказал ученикам, чтобы приготовили лодку. Посмотрите Марка 4:35. Вечером того дня, вот вам история, сказал им переправиться на ту сторону. Все скажите «на ту сторону». Запомните эту фразу, она еще появится. «И они, отпустив народ», Иисус весь день учил, понимаете, рассказывал причу о сеятеле и почвах, как фермер выходит и сеет, и некоторые дают хороший плод, а некоторые не дают. Все зависит от того, понимаете, хорошая или почва, зарослая или каменистая, или прилетают птицы и съедают семя. И рассказал о том, что царство как горчичное зерно. Все это в 4 главе Марка. И вот Иисус весь день учил, устал и зовет Петра. «Слушай, я хочу шмыгнуть отсюда, давай сейчас рванем, толпа меня не отпускает, но ты лодку приготовь, я сейчас буду». И вот, они, отпустив народ, взяли его с собой, как он был, то есть не было времени даже переодеться. И вот он садится в лодку, с ним были другие лодки. Больше мы об этих лодках не вспоминаем, но само упоминание о них дает нам понять, что Марк тут ссылается на свидетельство очевидцев, потому что Марк писал это Евангелие. Есть 4 истории о жизни Иисуса, от Матфея, Марка, Луки и Иоанна. И Марк записал слова Петра. И поэтому Евангелие от Марка читается намного быстрее остальных, потому что Петр сразу переходит к сути. Петр — человек действия. Так что он добавляет эти детали, чтобы сказать нам, это не слухи, которые я где-то слышал, это слова тех, кто сам там был, это свидетельство очевидцев. Потому что иногда не нужно, чтобы о храбрости тебе рассказывали люди, которые никогда не приходили через трудности. Иногда не хочется слушать советов о Божьем исцелении от того, у кого никогда ничего не ломалось. Или о том, как стоять в силе от того, кто никогда не вставал против гигантов. Так что это свидетельство очевидцев о том, как ученики Иисуса тревожились ни о чем. Зацените. «И поднялась великая буря». Просто из ниоткуда. Я много читал о Галилейском море на этой неделе. Там случилось это событие. И оно было известно своими неожиданными штормами, потому что Галилейское море окружено горами. И когда холодный воздух порывается, и возникает сильный шквал, волны били в лодку, так что они уже наполнялись водой. Вы когда-нибудь чувствовали себя так, словно еле держитесь на плаву? Я еще появляюсь, но еле-еле. Хожу, улыбаюсь, но никто не знает, что я за этой милой улыбкой. Бывает, приходят такие мысли, что мне уже хочется уйти от всего. Может, только я так думаю. А он спал на корме. Послушайте, что сделал Иисус? Вселюбящий, всемогущий, сострадательный, милостивый Иисус, который ответит на все вопросы. А он спал на корме на возглавии. Мне нравится чувство юмора в Библии. И ученики его будят и говорят ему: «Учитель, неужели тебе нужды нет, что мы погибаем? Разве ты не хочешь выжить? Разве ты не хочешь, чтобы мы выжили?» Напоминает книгу Ионы, не так ли?
где пророк Иона убегает от Бога в книге Иона, главе 1, стих 5 и 6. «И поднялся сильный шторм, потому что Иона убегает от Бога». Иногда Бог посылает шторм, чтобы вернуть тебя, возвратить тебя к назначению. Нужно благодарить Бога за некоторые штормы, которые Он посылает, потому что если бы Он не посылал их, вы бы оказались не на том месте. Вы направлялись не в ту сторону, и Он использовал шторм, чтобы повернуть вас. Но у Ионы было так. «И устрашились корабельщики», стих 5, «и взывали каждый к своему Богу, и стали бросать в море кладь с корабля, чтобы облегчить его от нее. Иона же спустился во внутренность корабля, лег и крепко заснул. И пришел к нему начальник корабля и сказал ему: «Что ты спишь? Встань, взови к Богу твоему. Может быть, Бог вспомнит о нас, и мы не погибнем». И я думаю, вот Иона спал, потому что он расслабился и не хотел идти к Божьей цели. Иисус же спал, потому что Он был уверен и знал: «Я там, где Бог хочет, чтобы я был». Так что логично, что тревожиться нету причины. Так что я поберегу нервы и посплю. Вот такое сравнение. Тут в филиале Блейкни разве не круто, что дождь пошел как раз, когда я начал проповедовать о шторме? Не знаю, слышно ли в других филиалах, но, по-моему, довольно круто. Как звуковой эффект. Бог хочет дать нам слышимую аналогию того, что происходит сегодня в наших жизнях. Дуют ветры, надвигаются волны, случаются вещи, надвигаются неопределенности, и вы противостоите трудностям и не знаете, что делать. А Иисус, смотрите, спит себе на корме. И вы думаете, разве тебе не все равно? Разве ты не должен спасать меня от проблемы? Ты же сам мне сказал садиться в лодку, потому что, знаете, у меня есть эта теория, да. Иисус в этой ситуации говорит ученикам: «Садитесь в лодку, мы плывем на другую сторону», и чуть ли не сразу начинается буря. Вот если бы это был кто-то другой, то ничего, но ведь Иисус — это тот, кто создал мир, и Он, скорее всего, знает, какой погоды ждать. Так что мне немного не нравилось, что Он послал их прямо в шторм. Иногда ведь мы сами себе создаем штормы. Правда? Запишите себе 5 способов, которыми мы сами себе создаем штормы. Понимаете? Некоторые волны посланы нам от Бога. Но некоторые мы создаем сами придумаем себе тревоги, а потом просим Бога о мире. Но как Он может дать нам мир среди ситуаций, которые мы сами себе создаем? И вот у меня для вас 5 пунктов. Быстро, много не займет. Но номер 1. Часто мы сами себе создаем тревогу и волны теми словами, которые говорим. Просто запишите. Слова. Слова. Случалось ли вам создавать ненужные волны своими словами? Словами, сказанными в гневе, которые потом нужно возвращать и исправлять. Тратить неделю, 2 недели, 3 недели. Слова сомнения, слова... Некоторые люди просто строят себя весь день неправильными словами, и потом ходят разочарованные миром, которые сами же себе и построили своими же словами. И иногда мы создаем волны. Знаете, мы создаем себе неспокойный день, как только просыпаемся первой фразой. Как ни одно, то и другое. Моя бабушка любила приговаривать: «Ты меня до смерти заволнуешь». И она добавляла ее куда только можно. Телевизор слишком громкий. «Сделай потише, ты меня до смерти заволнуешь». «Ты меня до смерти заволнуешь». И она была прекрасной женщиной. Но знаете, из-за того, что все время повторяла «ты меня до смерти заволнуешь», она постоянно беспокоилась. Сильно беспокоилась. Потому что сама говорила, что хочет беспокоиться. Мы как-то были на учении, и в одной книге было написано: после любой фразы, которую вы произносите, если вы не можете добавить «это как раз то, что я хочу», лучше не произносить ее. Это как раз то, чего я хочу. Так что испытайте ее на том, что говорите. «Ты меня до смерти заволнуешь». Это как раз то, чего я хочу. Я бегаю как курица без головы от всего этого стресса. Это как раз то, чего я хочу. У вас есть свои фразочки? Но слова, которые мы говорим, создают волны тревоги. Проверяйте свои слова. Номер 2.
Ваш подход. Иногда не то, через что вы проходите, но как вы через это проходите, ведет вас к тревоге. Некоторые люди не регулируют свою жизнь и поэтому нервничают. Это наш подход. Тревога из-за денег, потому что тратим слишком много и не зарабатываем достаточно. Такой подход. Без ограничений. С самого утра тебя раздражают пробки, ты знаешь, что будут пробки, но не хочешь проснуться раньше и раньше выехать. А потом думаешь, почему работа полна стресса. Это не работа стрессовая, это путь на работу стрессовый из-за твоего подхода. Или, например, студент. Твои занятия не стрессовые, это из-за того, что ты знал о своем задании и только через 3 недели подумал посмотреть его. Это подход. Училка злая. Она не злая, это ты волынишь, сам себе создаешь волны. Что скажете, родители? Это второй пункт. Не те голоса, неправильные голоса могут создавать ненужную и лишнюю тревогу в вашей жизни, не так ли? Если вы смотрите новости или проверяете Твиттер на телефоне, даже до того, как встать с постели поутру, и потом думаете, от чего это ваши перспективы, все такие темные. Я вам скажу, что больше об этом проповедовать буду на 3-й неделе. Мне кажется, что круглосуточные программы новостей — это одно из худших вещей для вашего спокойствия как народа. Не хочу оскорблять ни медиа, ни журналистов. Но в том смысле, я пробегал заголовки пару дней назад. Неужели нам так необходимо знать динамику каждой болезни? Ну, каждой болезни. Неужели необходимо знать динамику каждого конфликта во всех этих странах, что вы даже и произнести не можете? Хотите медитировать? Неудивительно, что вас примеренатило. Вы маринуетесь не в тех новостях, не в тех голосах. Ко мне иногда приходят и рассказывают о проблемах в церкви. И когда доходит до определенного места, я говорю: «Спасибо, это все, что мне нужно знать». Что я делаю? Мне нужна полная информация для принятия хороших решений. Но мне не нужно столько информации, что она затемняет мое мировоззрение. Так что нельзя давать голосам постоянно звучать, постоянно бубнить. И тогда они сказали такое, и сделали такое, и может случиться так, и может быть эдак. Знаете, в определенный момент нужно сказать: «Я создаю волны всеми этими голосами, которые я слушаю». Постоянно слушаю депрессию, смотрю депрессию, общаюсь с людьми, полными депрессии. Сам себе создаю волнение. Эй. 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 Наши ожидания могут создавать волны. Мне понравилось, как Лиза Теркерст учила нас на этой неделе. Разве не классно было? О непосильных обязательствах. О том, чтобы принимать решения с мудростью. Смотрите, иногда в нашей жизни тревога возникает из-за чужих ожиданий, которые вы создали тем, что не хотели сами распоряжаться своей энергией. Иногда тревога возникает от того, что мы встаем поутру, не ожидая никаких сражений в этот день. И нам кажется, что атака приходит из ниоткуда. Чему вы удивляетесь? Написано: «Облекитесь во всеоружие Божие». А это значит, что будет бой. Он говорит: возьмите шлем, он говорит: возьмите щит, он говорит: возьмите меч. Он говорит, что нужно готовиться к бою с самого утра. Не удивляйтесь, нужно научиться ожидать штормов, я думаю. Очень часто проблема такая трудная именно из-за того, что она неожиданная. И главный создатель волн в наших душах называется стыд. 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 Ходишь весь на нервах, потому что прячешься. И все думаешь, когда же они узнают о моем секрете? Или потому что мучит что-то, что Бог уже простил. Видите ли, есть разница между обличением и стыдом. Обличение — это хорошо, оно показывает тебе, что нужно поменять, и дает тебе силу от Бога, чтобы исправиться. Стыд говорит тебе, что из-за того, что ты сделал, ты в корне изменился. И заставляет тебя ходить в паранойю, и наполняет тебя чувством беспомощности. И заставляет думать, что тебя не любят люди, которые тебя любят. И что тебя осуждают люди, которые тебя не осуждают. Нужно научиться справляться со стыдом, или он тебя утопит. Волны. И вот ученики будут Иисуса и говорят: «Разве ты не видишь эти волны? Неужели тебе все равно, что мы тонем?» Вот, стих 39. Иисус встал, запретил ветру и сказал морю: «Умолкни».
Перестань. И вот, если было круто, что дождь начался, когда я стал говорить о шторме, разве еще не круче, когда я добрался до стиха 39, дождя уже не слышно? Но это только в Блейкни. Не знаю, может, в других районах дождь идет, но, по-моему, круто. Он поднялся и сказал: «Умолкни, перестань». 2 слова. И ветер утих, и стала полная тишина. И он сказал ученикам: «Что вы так боитесь? Разве вы не знаете, когда я говорю вам, что мы направляемся на другую сторону, то мы придем на другую сторону? Разве вы не знаете, что я приказываю ветру и волнам?» Видите ли, они еще не поняли, они еще не видели достаточно, не пережили достаточно. Если пройти несколько штормов, можно научиться интересным вещам. Неужели даже теперь, смотрите, нет веры? В 41 стихе написано, что они испугались и говорили между собой: «Кто же сей, что и ветер, и море повинуются ему?» Если вы думаете, что ученики испугались шторма, то они просто в ужасе были, когда увидели, что 2 словами он прикрыл шторм, как кран в душе. Ого! Так что сегодня я хочу вам кое-что предложить. О штормах, тревоге в вашей жизни, о волнах и ветрах, которые поднимутся, потому что да, они поднимутся. И еще какие ветры? Абсолютно. И волны будут, и заливать вас будет. Никаких сомнений. И в то время, как Иисус спит на корме и ничего не делает, не исправляет ситуацию, можно легко подумать так же, как ученики подумали: «Мы сейчас умрем, а Богу все равно». И начинаем накручивать себя. Это вот как мы умрем, получается. Вот так и умрем. Прямо здесь. Никогда не найду другую работу. Никогда. Тревога ни о чем. Потому что, видите, они таки добрались на другую сторону. И видите, я всю неделю думал, зачем же Иисусу посылать их прямо в шторм? Как и мы иногда думаем, почему Бог не разбирается с хаосом в этом мире? Почему Он не исправляет ситуацию до того, как она настолько испортится? Мы радуемся, когда Бог исцеляет кого-то от рака, но иногда думаем, почему этот рак у них вообще появился. Мы радуемся, когда чей-то ребенок возвращается к Богу, но думаем, почему Бог дал этому ребенку уйти вообще. Мы радуемся, когда кто-то идет на небеса, но думаем, почему Бог сделал так, что люди умирают, чувствуют боль и скорбь. Разве тебе все равно? И Иисуса это опечалило. Знаете, я не думаю, что его огорчило то, что его разбудили. Я думаю, его должны были разбудить. Он ожидал, что его разбудят. Я думаю, его больше беспокоило то, как его разбудили. Видите ли, это потому, что его разбудили со словами «тебе все равно». Все равно, тебе нет нужды. Он так и сказал Филиппийцам 4:6. Разве не так? В молитве и прошении открывайте свои желания перед Богом. Бог предполагает, что мы придем на корму и скажем: «Господи, мне бы немного помощи не мешало. Господи, что-то нехорошо здесь. Боже, на меня это давит. Боже, тучи надвигаются, и я не знаю, что думать. И небо потемнело. Помоги мне, Господи, приди, Господи». Но не думайте, что Ему все равно. Не думайте так. Видите ли, я верю, это мое личное мнение, вы можете верить по-другому, я верю, что Иисус послал их в шторм не за тем, чтобы испытать их, но чтобы научить их. Могу объяснить, смотрите, Иисус знал, что не будет с ними постоянно. Мы тоже не с Иисусом физически. У нас есть Дух Божий внутри нас, как верующих, но Иисуса в нашей лодке нет. Вот классная аналогия. Как Иисус был на корме, Дух сейчас внутри нас. Но с нами в лодке в физической форме Иисуса больше нет. И вот я думаю, что Иисус, когда встал и когда Он сказал: «Умолкни, перестань», и ветер и волны утихли, знаете, что я думаю, Он делал? Я думаю, что Он использовал ветер и волны как доску, чтобы нарисовать ученикам план урока. «Следуйте за мной, следуй за мной, следуй за мной». Потому что настоящие волны, которые тянут нас на дно, это не те, что там, это те, что здесь.
Видите ли, вы думаете, что это обстоятельства наполняют вас тревогой. Это не так. Вы думаете, это реакция других людей. Это... Откуда я знаю? Иакова 1:6 написано. «Но да просит с верою, немало не сомневаясь». Смотрите, что делают сомнения, смотрите, что делают, потому что сомневающийся подобен морской волне. И как вам? Подобен морской волне, ветром поднимаемой и развиваемой. Вот зачем Бог посылает ветер и волны в нашей жизни, чтобы научить меня усмирять ветер и волны внутри. Понимаете, настоящие волны внутри. И мы никогда не достигнем мира, если не научимся успокаивать волны внутри. Так что Иисус сказал, смотрите, Он сказал, перестань, и волны успокоились, и тогда Он говорит, ваша очередь. То, что я сделал с морем, я хочу, чтобы вы сделали со своим тревожным сердцем. И когда в следующий раз пройдут ветры, что если подуют ветры придуманных сценариев и негативных эмоций, я хочу, чтобы вы поднялись и разбудили веру на вашей корме, и встали и подняли руки и сказали, умолкни, перестань. Волны внутри. Давайте, я проповедую о волнах внутри. Потому что, если вы научитесь успокаивать волны внутри, то сможете переплыть любые волны снаружи. Я убедился, что если научиться усмирять волны внутри, то все зависит только от атмосферы вашего сердца. Давайте все встанем, но еще не уходим. Мы разберем глубже это учение на следующей неделе. Кто из вас вернется или хотя бы хочет вернуться? Волны внутри. Волны внутри. Вы думаете, что проблема в том, что Бог не усмиряет волны снаружи? Настоящая проблема в том, что вы не научились усмирять волны внутри. Нужно уметь быть миротворцами для собственной души. Я думал, что это случайно порядок этих историй, потому что Иисус в Марка 4 вначале говорит о сеятеле и почвах, а потом переходим прямо к шторму, и я не мог понять, почему Марк поставил их вместе. Но потом я понял, что обе эти истории об атмосфере. Каждое сердце имеет атмосферу. Я вот думаю, а какая атмосфера вашего сердца? Можно сказать вам, что ничего хорошего не вырастет в атмосфере тревоги. Ничего. И Иисус говорит, думаете ли вы о фермере и почве — это атмосфера земли? Или о шторме в небе? Вы должны научиться управлять атмосферой своего сердца. Потому что смотрите, что получается. Вы создаете атмосферу тревоги вокруг себя, потому что атмосфера тревоги уже внутри вас. Вы вымещаете это на людях, раздражаетесь от людей, теряете терпение к людям, уходите в себя, вините людей. Но нужно тебе встать и разбудить свою веру, Петр. Иисус говорит, видите, как я сделал? Теперь вы так. Говорите. Скажите. Разбудите свою храбрость. И вот я так делаю. Знаете, что я делаю? Хотите знать, что я делаю? Когда начинаются волны в моей жизни, первое, что я делаю, я дышу. Физически. Некоторые сейчас подумают, типа дыхание Бога. Нет, просто физически дышу. Попробуйте сейчас. Чувствуете? Сделайте еще, давайте еще. Есть догадка, что причина, по которой имя Бога по-иудейски Яхве, потому что само имя звучит как дыхание. Яхве. Так что, когда вы дышите, каждый вздох — это молитва, напоминая вам, что Он внутри вас поддерживает. Просто... Вот идут волны, но я знаю, как дышать. Все дышащее да хвалит Господа. Вдох, как дар от Господа, и тогда выдох. Дышите, дыши. Дыши до души. Дышите. И тогда я вспоминаю,
Я вспоминаю, что Он сказал мне, что нужно переправиться на другую сторону. Я вспоминаю, что это Он начал все. Мне постоянно говорят, что это ты все начал. Так что я вспоминаю, например, как Давид перед Голиафом. Погоди-ка, точно так же, как льва и ведмедя, Бог сейчас разберется с этим клоуном. Дышите и вспоминайте. Напоминайте себе о чем-нибудь, что поддерживает вам верность Бога, и волны успокоятся. И тогда я прошу. Как написано, в молитве и прошении открывайте свои желания перед Богом. Господи, не мог бы Ты мне помочь здесь? Море уже сильно разволновалось. Я только что прочитал доклад о мамином здоровье. Господи, те люди снова сделали то, что Ты знаешь, меня так выводит. Помоги, Господи. Иногда не нужно говорить много, просто помоги, Господи. Он услышит. Но с благодарением. Спасибо, Боже, и помоги, пожалуйста. Спасибо, пожалуйста. Спасибо, пожалуйста. Войдите в этот ритм прошения, просите, и вам дастся то, что вы ищете и найдете. Стучите, и откроется вам. Просите, и тогда я воображаю. Потому что штормы могут испортить видимость. Так ведь? Из-за них вы теряете из виду все, чем Бог окружил вас, и замечаете только то, что прямо перед вами. Так что я прошу и открываю глаза моего сердца и пытаюсь поймать это осознание. Эй, смотри! Бог здесь! Эй, смотри! Сила есть! Эй, смотри, я стою! Эй, смотри, есть и помощь! Господи, я вижу Тебя! Я открыл глаза своего сердца. И тогда я превозношу. Нужно превозносить. Я узнал, если вы заучка, вам понравится. Давление атмосферы уменьшается, когда растет возвышение. Подумайте об этом с духовной точки зрения, подумайте об этом в духовном контексте. Что-то нависает тяжелым грузом над вашей жизнью, и вы не можете сделать это легче. Но вы можете подняться над этим, если будете превозносить, прославлять Бога. Поднимите руки и начните прославлять Его среди шторма. Так что, когда приходят волны, нужно... Что это здесь у меня? Шпаргалка. Вот это видите? Вот у меня слова. И вот подход. И есть голоса. Мы же об этом говорили минут 25 назад. И ожидание. И стыд. Получается waves, волны. И когда приходят волны, вы ничего и не заподозрили, а я протащил, я хитрый. Когда приходят волны, нужно проверить, откуда они. Это Бог послал, или я сам сделал. Вот, чик-чик-чик-чик, есть. Идет волна, но смотрите, как только пришла, дыши. Вспоминай. Проси. Воображай. Превозноси. Ого, вот так, смело, брейв. Так, давай, подойди-ка сюда, Хью, подержи микрофон. Вот она, наша серия. Когда приходят волны, и они точно придут, заведи смелость в своем духе. Разбуди веру на корме корабля. И когда придут волны, потому что они придут, идет страх, идет паника, идет ужас, идет затруднение, идут слова, идут дела, идут голоса, идут ожидания, идет дрожь. Но идет смелость, и мой Бог дал мне дыхание жизни, и Его дух сильнее любого шторма. Я отбрасываю волны. Давайте, поднимите руки. Поднимите руки. Прославление отгоняет волны. Пусть дует ветер. Есть ветер сильнее. Давайте прославим, поднимем наше славословие.